Перебирая камни, которые я собираю для отделки моей землянки, для отделки камина или стен, я вообще не знаю, но просто это надо использовать. Мне приходит мысль, что это полудрагоценные какие-то камни, потому что, ну, очень красивые. Подскажите, люди, что это такое? Может, это змеевик, может быть, это еще что-то вот сиреневых, таких фиолетовых оттенков. Вот это вот розовая яшма, что ли, это что вот такое вот? Но это точно ведь не так просто, да? Ну вот как вот? Что это такое? Некоторые из этого точно яшма. Я сейчас покажу вам потом. Вот это вот. Что это вот? Ну, о боже. Как это можно? Как можно из этого не делать? Кварциты самые разные. Вот яшма. Что вот это вот? Как это? Вот это интересно. Таких камней много. Солнечный камень. Похоже. Только он тут какой-то это не монолитный весь такой, это с трещинками. Вот, ребята, ну вот просто, блин, дома камин надо из этого делать, а не в землянке. Время бы, о, блин, о боже, о боже, о боже, мама.